Сколько городов объединила великая русская река Волга? И все волжане говорят на своем, свойственном только им, певучим и протяжным говорем. А я вам сегодня расскажу про свой родной город Саратов, которому исполнилось 424 года. Саратов – город знаменитый, тремя мостами окружен. И многочисленным народом он очень густо заселен. Здесь водные пути проходят по Волге, матушке реке. И грузовые теплоходы, не торопясь, кивнут волне. Зеленый остров всех встречает и красотою удивляет. А Бакин грустно провожает добропорядочных гостей. По зеркальной воде осторожно утром солнышко лучик блеснет, и прокатится катер задорно, лишь волну за собой унесет. Великаны пароходы только ночью проплывут, тихо скажут, спит весь город, и чуть-чуть бортом качнут. Чайки утром всех разбудят, свежесть от реки придет, и опять любимый город бурной жизнью заживет. Действительно, в моем городе очень интересная и насыщенная жизнь. Визитной карточкой моего города является набережная Космонавтов, сияющая чистотой и красотой. Многие, кто приезжает в Саратов, идут в музей краеведения и узнают историю моего города. Рядом с музеем находится храм, который называется Троицкий собор. Когда вы придете туда, то услышите божественное пение, старинные иконы, свечи, и добрые люди встретят вас. Рядом с храмом находится парк. Это райский уголок нашего города. Рука Божия коснулась каждого цветочка, всех вечно зеленых кустарников. А два прудика очаруют вас золотыми рыбками, которые исполнят любые ваши желания. А самое главное желание любого человека – это мир на земле. Вечные огни памятники погибшим воинам напоминают нам о страшных событиях. Над городом возвышается стелла с парящими в небе журавлями, которые призывают всех людей объединиться с призывом остановить войну в любом уголке мира. А самая главная ценность на земле – это человеческая жизнь. Я могу очень много говорить о своем любимом городе, но не могу, чтобы не рассказать о городском парке, которому исполнилось 100 лет. Я прихожу в любимый парк. Огромные дубы с поклоном мне кивают. Ребенок, проходи. Веселые бельчата ко мне быстрее бегут, с ладошки угощенья от меня берут. Здесь свежестью повеет от старого пруда, и лебедь белая плывет ко мне, взмахнет крылом, и капельки воды стекут с ее крыла. Цветочные аллеи к мосточку приведут, на нем молодожены на счастье замочек свой замкнут. И взрослые, и дети очень любят парк. Пришли сказать спасибо и добрые слова тем, кто парк лелеет, холит, следит за ним всегда. Вот и закончилось наше маленькое путешествие по моему городу. Но я надеюсь, что вы захотите приехать к нам снова и снова. Саратов – это город, в котором хочется жить.